can't believe it. You're a dream come in. Приветствую, друзья! Смотрите, какая прелесть здесь есть в парке Марка Твена в Одессе. Как вы думаете, что здесь находится? Давайте проверим. Открывается крючочек и лежит книжечка. Мы в прошлом году с детьми тоже взяли потрясающие книги здесь. С собой же не взяли. Вот. И, конечно, в следующий раз положили сюда новые. Так что знаете, что в этом секретике находится, читайте.